Три з половиною дімочка приємно смотрю акцент і про те, до Євробачення все-таки розвів міфи і розкажи всю правду, тому що ми знаємо, що певні речі роздмухували, і журналісти. Mm. Де та є правда? Тому що е, ми знаємо, що преса писала про те, що ти посварилася з командою Мікі Ньютон і продюсером. Е, що насправді сталося? Я дуже щаслива, що зараз мене знімають <різь> камери і не беруть інтерв'ю журналісти, які не мог можуть немножечко. Переставить местами слова. Заявляю совершенно официально, никакого скандала не было. И отношения были нормальные, и отношения сохранились нормальными. И с продюсером, и с певицей, и с командой и со всей командой работала очень хорошо. А было сказано несколько фраз в прессе, которые перекрутили и обозвали скандалом. Я думаю, что это произошло, потому что я очень старалась, вот два года уже работаю на сценах, старалась, что с моим именем не было связано вообще никакого скандала. Скандал. Никогда слово скандал не стояло бы с фамилией Симонова. И вот в этот раз им это удалось, и интернет взорвался. Мне очень неприятно, что после этого мифического скандала мои поклонники говорят и пишут всякие неприятные вещи о Мике. Мне это неприятно, потому что она хороший человек, была работать приятно. И никакого скандала не было. Вам хочу сказать совершенно официально. Официально, шалона украинская пресса, скандалей в Ксенией Симоновой и Микой Ньютон и ее командой не было. Все мирно, все доброе, стосунки тревают. Да. Ну, отношения не продолжаются, потому что мы закончили.